Вроде все идет. Да, я начать эфир. Демек баршаңызға сәлем. Хайырлы күн. Всех я приветствую. Сегодня, нынешний видеоурок у нас также будет проходить на русском языке. И поэтому, дорогие участники весенней сессии Вики-школы Сайт, да, то есть у нас уже по образовательной программе, по просветительской программе это у нас 6-й урок, потом следующий 7-й урок, он будет завершающим видеоуроком. Одна из важных тем, которую нам необходимо знать, пользуясь вики-проектами, работая в Википедии, когда мы пишем там, да, это, естественно, Creative Commons, когда мы пытаемся использовать, привлечь какие-то источники, какие-то медиафайлы, какие-то ресурсы для написания статьи, для обогащения, да, наших татароязычных вики-проектов. Нам нужно знать, что такое Creative Commons, что это такое, с чем его кушают. Да, и сегодня специально для вас пригласили спикера, аспиранта юридического факультета Казанского федерального университета Елены Базилевских. Сейчас я прошу ее сесть на место спикера. Да? Она как раз в этой презентации все расскажет. Так, я думаю, уже презентацию можно запустить. Да? Если нужно выходить в браузер, да, то есть отворачивать презентацию, Яндекс браузер открыт, или что-то можно продемонстрировать. Там презентацию, ребята слушают. Если что, я... Хорошо, отлично. Спасибо, Тимирхан, за представление. Всем добрый вечер. Сегодня я расскажу вам про лицензию Creative Commons. Сразу хотела бы сказать, что я являюсь аспирантом, и область моих исследований связана с гражданским процессом. Таким образом, авторское право на самом деле это не совсем моя сфера, в которой я очень много что знаю, но тем не менее я думаю, что смогу с вами поделиться определенной информацией, которая будет интересна и полезна. У меня небольшая есть презентация, на ней есть ключевые точки опоры, и у нас с вами, как мне сказали, 30-40 минут, правильно? Я думаю, что мы как раз все это успеем сделать. Так, давайте начнем. Что ж, лицензии Creative Commons, when we share, everyone wins. Девиз, так скажем, лицензии и движения Creative Commons – это когда мы делимся, выигрывает каждый. То есть авторы идеи Creative Commons и разработчики этой лицензии как бы движимые идеи о свободной информации, о свободном распространении информации. Что такое лицензия в целом сама по себе? Лицензия – это многозначное слово, которое разберем сейчас несколько значений. Первое – это лицензия, в принципе, это разрешение или право на выполнение некоторых действий. То есть, если у меня есть определенная лицензия, то я обладаю правом. То есть, лицензия сама по себе, она неосязаема в данном смысле. Следующий смысл – это официальный документ. Право, которое у меня есть, фиксируется документом, который выражен определенным образом. Это письменный документ, допустим, какая-то бумага, не какая-то бумага, а четко разработанный официальный документ, на котором записано, что субъект, человек такой-то, обладает правом таким-то, и там все расписывается конкретно, какими правами он обладает. И следующий смысл – это лицензия в авторском праве. Что же это такое? Лицензия в авторском праве регулируется понятием лицензионного договора. Оно выражено в статье 1235 Гражданского кодекса Российской Федерации. И лицензионный договор – это такой договор, по которому обладатель исключительного права предоставляет право использования результата своей интеллектуальной деятельности. И, как фиксирует это Гражданский кодекс, право использования должно проходить только предусмотренными способами и в предусмотренных пределах. То есть лицензия – это такой документ, лицензионный договор, который четко фиксирует определенные права и четко фиксирует определенные пределы использования данных прав. Переходим на следующий. Лицензия Creative Commons. В 2002 году в декабре была организована некоммерческая организация, которые разработали ряд документов, лицензий на свободное распространение информации и различных предметов интеллектуальной собственности. И что же такое лицензия Creative Commons? Эта группа лицензий была названа Creative Commons. Это группа унифицированных текстов, которые описывают условия использования произведений, к которым они прилагаются. Само по себе
Данный документ выглядит как краткое описание, которое излагает существенные условия использования, и к нему прилагается обязательно подробный текст в форме лицензии, которая соответствует законодательству об авторском праве. Тут важно заметить, что в каждой стране во всем мире авторское право регулируется законодательством данной страны, и, допустим, правила, которые регулируют авторские права в России, и правила, регулирующие авторские права в США, в европейских странах, в Австралии, в любых других странах, они, естественно, будут разными. И нужно обязательно смотреть на законодательство каждой конкретной страны. Здесь, наверное, все. Еще немножко о сути Creative Commons. Как я уже сказала, идея и разработка была сделана в 2002 году, и 2002 год является официальным годом запуска лицензии Creative Commons. Это некоммерческая организация, которая создала бесплатно для использования типовые договоры. Да, здесь опять важно заметить, что Creative Commons — это лицензия, которая распространяется сама по себе бесплатно, на бесплатной основе, и произведения, которые распространяются в рамках Creative Commons, в основном распространяются бесплатно, но есть ряд оговорок, которые мы с вами поймем чуть позже. Цель использования Creative Commons — это увеличение числа произведений, доступных для легального и свободного распространения. Опять же, идея свободной информации. Данные идеи у нас подходят под категорию копирайт. Наоборот, извините. Данная идея Creative Commons противопоставляется идее копирайта. То есть копирайт — это право, авторское право, которое фиксирует права автора на использование произведения, на его распространение, изменение и так далее. Права автора либо другого лица, который обладает данными правами. И копирайт — он обозначается обычно, возможно, вы видели какие-нибудь предметы, какую-либо информацию в интернете, документы и так далее, которые, допустим, написано название, и в конце нарисован кружочек, в нем буква «С» или русская «С». И это означает, что все права защищены, all rights reserved. Это означает, что все права защищены на данный предмет, скажем, и использование этого предмета, любой вид использования этого предмета будет регулироваться копирайтом. Это авторское право в каждом конкретном государстве, опять же. CC или Creative Commons, у них есть свой значок, и это тоже кружочек, в котором 2 буквы C. И это означает, что some rights reserved, то есть не все права защищены, а только некоторые права защищены. И дальше мы чуть разберем, что конкретно здесь имеется в виду. Виды лицензий Creative Commons. Существует несколько видов лицензий Creative Commons, и сейчас мы с вами рассмотрим, какие из них конкретно что регулируют. Обычно все лицензии под значком CC, Creative Commons, указываются параллельно с рядом других новых значков. И, допустим, первый вид — это CC BY. Это BY — это обязательно указывание на автора. В основном, как мы видим, 6 видов из 7 лицензий Creative Commons, они все используют данное слово, данную аббревиатуру. И любое произведение, которое распространяется под видом лицензии Creative Commons, обязательно должно указывать автора. Следующий вид — это... И вот здесь вы можете на слайде видеть расшифровки этих видов. Я немножко буду говорить сама об этом, вы можете прочитать. Следующий вид — это CC BY SA, то есть Creative Commons, указание авторства, и Share Alike, то есть распространение на условиях этой же лицензии. Допустим, я, как автор, создаю какую-либо фотографию, выкладываю под лицензией CC BY, и хотела бы, чтобы эта фотография также распространялась в дальнейшем, но без каких-либо изменений. И это означает, что share alike, то есть делитесь этим произведением, этой фотографией в том же виде, в котором она была создана и в котором она была мною выложена и распространена. То есть на нее нельзя, допустим, наложить один хотя бы фильтр какой-либо или внести любую другую модификацию на эту фотографию. Она должна распространяться именно в таком виде, какая она есть, на условиях данной лицензии CC BY SA. Следующий вид — это CC BY ND, то есть No Derivative Works, то есть запрещается делать производные работы от произведения, на котором наложен данный вид лицензии. И и все. Запрещается делать производные работы, то есть нельзя вносить какие-либо изменения, опять же. Следующий CC BY NC,
Non-commercial. В данном случае мы не должны использовать произведения, распространяемые под этим видом лицензии в коммерческих целях. CC BY and CND. Non-commercial and non-derivative. То есть нельзя использовать в коммерческих целях и также нельзя вносить изменения. CC BY and CSA. Non-commercial and share alike. Некоммерческие цели и распространение на условиях той же лицензии. И есть еще один вид лицензии, про него достаточно редко упоминают, и на самом деле он весьма спорный, это CC Zero, то есть нулевой значок указан здесь. И обычно это означает, само по себе это означает, что автор отказывается от всех прав на данное произведение. Допустим, опять же, вернемся к примеру о фотографиях. Я сделала фотографию и хотела бы ее свободно распространять. То есть я не присваиваю на нее никакие авторские права. Ну и мне без разницы, чтобы мое имя где-то светилось, что это именно я автор этой фотографии. Я регистрирую данное произведение под лицензией CC Zero и распространяю его, выкладываю его в свободный доступ. И данное произведение, что это будет означать? Что никто не знает, что его создала я. В данном случае оно будет распространяться без моего имени, в отличие от всех других лицензий, видов. То есть я отказываюсь от всех прав. И вот здесь есть две опасности. Первая опасность – это то, что оно может быть присвоено кем-либо. И вторая опасность – оно будет кем-либо присвоено и распространяться далее в коммерческих целях. Почему вообще используются какие-либо виды лицензий для авторов интеллектуальной собственности? Лицензия позволяет авторам, стандартная лицензия авторское право, позволяет авторам зарабатывать на произведении своего творческого труда. То есть как работают, например, писатели. Они пишут книгу, распространяют ее в соответствии с регулированием авторского права и получают за это деньги. Например, если кто-то будет печатать, издательство будет издавать эту книгу, у них обязательно составляется договор между издательством и автором. И автор, соответственно, получает определенные деньги. Во-первых, оплату за то, что издательство публикует его книгу, оплату, допустим, это может быть какой-либо фиксированный процент с продажи каждой книги, каждой копии книги и так далее. Возможно, различные условия. Есть примерно то же самое действие для создателей фильмов, которые могут, например, получать деньги за распространение копий. Раньше, например, лет 10-20 назад люди зарабатывали на распространении копий, были официальные и неофициальные пиратские копии дисков, которые распространяли фильмы. Но сейчас, в эпоху интернета, это уже немножко по-другому делается. Уже редко кто распространяет, да, наверное, никто, не распространяет фильмы на дисках, но выкладывает через интернет. И вот вы видите, например, на YouTube, когда фильм, например, заблокирован в России, там пишут, что по решению правообладателя распространение и просмотр фильма в Российской Федерации запрещен. Вот примерно так. Следующее. Переходим к следующему. Немножко о статистике есть у меня информации. Правда, статистика, честно говоря, устарела. Я считаю, что 4 года назад это уже старая статистика, но пока ничего нового я не нашла. Под лицензией Creative Commons опубликовано всего в мире более миллиарда работ, и это большое число. Это данные за 2015 год, к сожалению, за 2019 пока ничего не понятно. Даже за 2018 я не смогла ничего откопать. Самой популярной лицензией является CC BY SA, то есть указание авторства, и Share Alike, распространение на тех же условиях. И на втором месте CC BY, то есть просто указание авторства. Чаще всего под свободной лицензией публикуют фотографии. Вот следующее. И немножко у нас будет информации про выкладывание файлов на различных общественных площадках, в различных соцсетях, блогах и так далее. И пару слов также скажем о работе Википедии. Я так думаю, что вы все знаете, как работает Википедия. В рамках этой школы, наверное, уже узнаете, а может быть, уже знали до того. Итак, лицензия Creative Commons прямым образом связана с Википедией. Википедия — это свободная энциклопедия. И содержимое Википедии защищается авторским правом, но предоставляется под свободной лицензией Creative Commons Attribution Share Alike. То есть мы должны указать автора и распространять на тех же условиях, на каких выпустили данное произведение. Пара слов о других популярных площадках. Это, например, Instagram, YouTube и Facebook. Выкладывая свой контент на данной площадке, вы должны понимать, что
использование данной площадки подразумевает под собой определенные последствия. То есть, если я нарисовала картину и вышла с ней на улицу и просто вот так ее показываю всем, это просто я, автор, который нарисовал эту картину и вышла на улицу. То есть я не использую никакого посредника для того, чтобы показать всем мое произведение. Если я сделала прекрасную фотографию и решила разделить, показать ее всему миру через интернет, я должна использовать какую-то площадку. Площадка — это всегда посредник, который всегда действует не безвозмездно. Если мы считаем, что Инстаграм, допустим, использует наши работы бесплатно, это не означает, что Инстаграм ничего за это не получает. Инстаграм, как минимум, самые простые варианты — это то, что Инстаграм показывает вам рекламу. И то, что вы просматриваете рекламу, для Инстаграма это определенный вид пользы, который он получает за это. Или что еще? Какая еще польза Инстаграма? Инстаграм собирает, любая социальная сеть собирает о вас информацию, которую вы указываете при регистрации. Например, вы указываете свой возраст, пишете дату рождения, пишете свое настоящее имя и фамилию, пишете еще какие-либо данные, которые в последующем могут быть использованы для абсолютно любой деятельности. И пока непонятно для какой, и пока непонятно, используется ли это уже, потому что технологии это достаточно засекреченные, скажем, на данный момент, не всем понятные. В общем, распространение действий технологий в современном мире пока не совсем четко. Не только для пользователей, но также и создатели, возможно, еще не сами точно не понимают, куда конкретно они могут использовать наши данные. И вот давайте посмотрим на лицензионные соглашения данных площадок. Вот я, например, когда регистрировалась во всех этих соцсетях, я никогда не думала о том, что следует почитать лицензионные соглашения, и просто выкладывала, допустим, сейчас тоже в Инстаграме я просто выкладываю фото, и я не думаю о том, будет ли это фото принадлежать мне в дальнейшем. Но у каждого есть свои тоже цели использования Инстаграма. Есть, например, ведущие фотографы популярные, которые выкладывают фотографии в Инстаграм, и они должны понимать, какие будут последствия после этого. И вот Инстаграм пишет свои лицензии, это просто выдержки из их лицензионных соглашений. Здесь пишется, что мы не претендуем на право собственности на ваш контент, но вы даете нам лицензию на его использование. То есть, да, я остаюсь автором своего произведения, в данном случае фотографии или видео, сторис и так далее. Я остаюсь автором, но Инстаграм может его использовать. Допустим, если у меня открытый профиль Инстаграма, Инстаграм может расширить, поделиться моей записью на какой-либо площадке. И я не смогу ничего сказать против, потому что я являюсь автором, но право на использование есть у площадки Instagram. Следующее — это YouTube. Вы сохраняете права на свой контент, однако вы соглашаетесь предоставить ограниченные лицензионные права YouTube и другим пользователям службы. По YouTube, кстати, там достаточно сложные и серьезные соглашения, причем в Инстаграме, например, оно только на английском языке, а на YouTube оно есть и на русском, поэтому всем, кто ведет какие-то серьезные блоги, влоги, я советую с этим ознакомиться. И вот еще есть фраза, что YouTube и пользователи службы не обязаны предоставлять вам отчетов об использовании вашего контента. Опять же, если мы оставляем на открытой площадке в открытом доступе какое-либо видео, то мы не сможем потом оспорить тот факт, что YouTube и другие пользователи поделились данным видео, и каким-либо образом этот факт сыграл против вас. Следующее — это Facebook. Facebook обладает широкой лицензией на использование ваших работ, но передача авторских прав не осуществляется, и Facebook никоим образом не владеет вашими изображениями. Что понимается под широкой лицензией чуть ниже? Это право на размещение, использование, распространение, изменение, запуск, копирование и публичное выполнение, а также отображение, перевод или создание производных работ с вашим контентом. То есть, опять же, если я выкладываю фотографию на Фейсбуке, то Facebook обладает правом на использование моей фотографии, и он может создать производные работы, как здесь написано, он может это распространять, он может использовать любым другим образом, но автором остаюсь я, но при этом право на использование у нас принадлежит Facebook. Здесь очень тоже можно углубляться далеко в эти дебри, можно уходить далеко, надо обязательно смотреть все лицензионные соглашения, и если вам что-либо непонятно, то лучше консультироваться, если вы ведете что-то действительно серьезное.
и не хотели бы, чтобы результат вашей работы куда-то пропал. Самый простой вопрос в этом смысле, это, например, с изображением, фотографиями, там немного по-другому. Но если я выкладываю какую-либо информацию, например, я написала рассказ и выложила его на Фейсбуке или любой другой площадке, вот здесь я должна подумать о том, как оно будет дальше использоваться. Потому что авторское право остается при мне, как мы только что обсудили, но право на использование принадлежит площадке. И в данном случае плюс нет никакой защиты от копирования и указания недобросовестного использования данной информации, данного рассказа. Кто-то может взять кусок моего рассказа и присвоить себе. Отслеживать это все очень сложно, и очень сложно доказывать, что именно я была первым автором, который первый написал этот рассказ. То есть возможно, я его выложила под своим именем и на своей страничке, но я увидела его где-то, увидела чью-то рукопись и перепечатала его себе первое. То есть достаточно сложно доказать, точно ли я являюсь автором, и не нашелся ли другой человек, который будет использовать это против меня или для своей пользы, получать с этого какой-либо заработок и так далее. С этим есть определенные сложности. Ну и на данный момент, так вот у меня все, презентация по времени, что очень быстро получилось. Да? Я могу немножко еще рассказать про то, как использовать картинки. Вот мы с вами обсуждали с Тимирханом. Про мошенничество я немного указала. И использование картинок, выкладывание информации на Википедию, написание статей в Википедии. Когда мы пишем статьи в Википедии, возможно, мы хотим приложить к этому какие-либо картинки. В таком случае нам нужно обратиться на Викисклад, Викимедиа. Посмотрим сейчас. Да, давай. Я закрыла. И мы можем приложить какие-либо картинки. Чтобы это сделать, мы можем взять картинки с этого Викисклада, а можем сами стать автором картинок и приложить их к своей статье. Самый простой способ и самый легальный, в первую очередь, это быть автором картинок. Допустим, если я пишу статью о церкви, я выезжаю к этой церкви, делаю фотографию этой церкви, выкладываю эту фотографию на Викисклад, и потом данную фотографию после выгрузки, потом она приходит, по-моему, она проходит там определенную обработку, вот это все. Да? Сразу публикуется. Если указать все параметры, описание, лицензию. Ой, даже церковь сразу открыть. Что-то из религии. Сейчас на русский переведу. Будет лучше, если ты даже первым покажешь, потому что я медленнее это сделаю. Это однозначно. Так вот, я выкладываю фотографию на Викисклад, а потом после Викисклада прицепляю ее к своей статье. Следующая возможность — это открыть, посмотреть на Викискладе, какие были до меня, возможно, уже фотографии, которые релевантны для моей статьи. Можно прям какой-то пример привести, там файл, например. Английский перевести. Арабский там. Файл? Что? Нет, получается, нужно вводить там файл. Давай ты пишем. Файл, двоеточие. И какой-нибудь. Что видим? Какое название? Какую фотографию? Давай напишем Казанский Кремль. Мы открываем Викисклад и смотрим фотографии. В данном случае, если я хочу написать какую-то еще одну новую статью про Казанский Кремль, я могу взять ее отсюда. Википедия распространяет, опять же, фотографии в свободном доступе под лицензией Creative Commons, и я могу брать. И могу также поделиться своими фотографиями на Викискладе, я могу отсюда их взять. По-моему, это я уже сказала несколько раз. Там внизу указано еще. Да, здесь вы можете просмотреть информацию об этом файлике. Свободная лицензия? Сейчас посмотрю. Метод данных.
Даже указывается техника, с которой была снята Ну, фотография. это автоматом эти данные сама фотография хранит. Почему? Как не свободный будет? Ну, конечно, свободный. Нет, ну, потому что иногда все-таки... Здесь я владелец, Да-да-да, все, публикую на видите, свой комнат веб. здесь Мгм. может все-таки проскальзывают фотографии, которые и без, и там, и кто-то указывает, я не знаю, там еще есть пункт информации о лицензии данной фотографии нет. Или так, да. Еще, да, про общественное достояние не указала. Есть еще категория файлов, предметов, каких-либо творческих произведений и так далее, которые подпадают под определение общественного достояния. Общественное достояние – это результат творческой деятельности, интеллектуальной деятельности человека, у которой сложно выявить автора, у которой, возможно, истек срок действия авторских прав на данное произведение, или у которой, по-моему, там 3 вида было. Истек срок, нет, нет, 2 вида. Если истек срок регулирования авторским правом, или произведение изначально не идентифицировалось никаким автором, что оно чье-либо, кому-либо принадлежит, не было правообладателя. Например, под общественное достояние подпадает фольклор. С этим тоже есть свои сложности. Я знаю, что тоже достаточно сложно получить и использовать какие-либо данные из фондов, из архивов, но тем не менее попадает, например, фольклор, сказки какие-то, которые не авторские, а действительно у которых невозможно понять, был ли вообще когда-либо автор. Возможно, он был, но уже прошло 1000 лет, а сказка до сих пор распространяется, и причем она распространяется, допустим, из уст в уста, так скажем, и автора у нее действительно нет. Это подпадает под категорию общественного достояния и распространяется также в свободном доступе. Следующий вид общественного достояния – это когда авторские права истекли. Допустим, было создано произведение, какой-либо рассказ. Есть писатель, который написал рассказ, и он обладает авторским правом на данное произведение. В течение всей его жизни он является автором, и в течение 70 лет после смерти данного автора авторские права также принадлежат, данное произведение также регулируется авторским правом. Допустим, причем в течение 70 лет это только про Россию и ряд других стран, которые нужно смотреть. Нужно смотреть, где какое законодательное регулирование. Ну, например, в России это 70 лет. Есть страны, в которых авторское право истекает после 50 лет. Есть страны, в которых еще другие цифры. Нужно это посмотреть, если вам это интересно. И в России 70 лет начинают исчисляться с 1 января следующего года после смерти автора. Допустим, в 2019 году в мае человек умирает, до конца 2019 года он еще является правообладателем, и с 1 января 2020 года в течение 70 лет, там отсчитывается 70 лет, данное произведение опять же регулируется авторским правом. После истечения данных 70 лет, если с этим произведением все просто и понятно, оно переходит в общественное достояние. Однако тоже есть разные особенности, которые не всегда сразу произведение может стать общественным достоянием. Но это уже определенные тонкости, и я думаю, что как-то мы в другой раз это с вами, если что, обсудим, потому что там достаточно много особенностей. Теперь Тимирханов мне открыл Wikimedia Commons. Первые шаги — выбор лицензии. Как выбрать правильную лицензию? Когда вы заходите на данную страничку, вы можете посмотреть, какую лицензию вы выбираете. И вот здесь есть даже схема хорошая по что вы можете загрузить к своей статье, а что нет. Мы с вами говорили об изображениях, но и вот эта схема пишется про изображения, но Википедия же также включает в себя файлы звуковые, например, или видео, какие-либо кусочки видео. И вместо слова изображение можете подставить тот конкретный файл, который вы хотите прикрепить к статье. В данном случае это будет, в случае данной статьи, это у нас изображение. Можем говорить о звуках, об видео, все. Смотрим на возраст, смотрим на создателя, на автора данного изображения и смотрим на наличие каких-либо прав на регулирование. И здесь вот указано как раз автор умер 70 лет назад или ранее. Это то, что мы только что обсудили. И конкретная схема, можете ли вы загружать
данное изображение или звук, или не можете. Дерево принять решение. Даже не обращала внимания, что это дерево называется. Так, ну и подробная статья, как обычно. На Википедии, кстати, очень хорошие статьи, которые касаются именно Creative Commons и вообще лицензирования и различных видов лицензий. Очень подробные. И, по-моему, я смотрела по статистике, статья на русском языке про Creative Commons на Википедии является одной из самых таких подробных. Статья оригинально подробная, и вот русский вариант, он тоже очень подробный. Считается одним из лучших. Пожалуй, все на этом у меня. Как выкладывать статьи, как писать, как прикладывать изображение. Вопросы, я так понимаю, мне не могут задать. В принципе, да, сейчас просматриваю, в принципе, значит, будут вопросы. Вот я вывела на сайт здесь свои контакты. S5, да? В общем, можете написать мне на мою почту. Можете найти меня в соцсетях. Это будет достаточно просто. Елена Базилевских также. По-моему, ВКонтакте у меня немного двойников. Не двойников, а однофамильцев. Можете мне написать, и мы с вами рассмотрим. На данный момент у меня все. Спасибо всем за внимание. Спасибо большое. На этом 26-й урок, 6-й видеоурок подошел к концу. Следующий, последний видеоурок будет у нас о Вики-проектах все-таки в общем. О нем нам расскажет, если ничего не изменится, Стас Козловский, исполнительный директор Wikimedia.ru. Барзадар Ахмед.